Значит, мы нарезали тростник в целую связку. Почему? Потому что нам нужны новые домики. Вот у нас уже запечатанные трубочки. Полностью. Такой вес с полкилограмма. И пчелам нужны новые домики. Вот мы их и делаем. Будем делать по принципу одностороннего домика будем срезать таким образом вот. чтобы был один край занят, второй свободен срезаем начиная от верхнего идем сверху вниз вот режем выше узла почему если мы разрежем узел сейчас, Если мы разрежем узел, вот, вот тут мы срезаем, вот и дальше пошла э, тростинка. Значит, вот тут донышко вогнутое, вот и пчелам удобно сюда налаживать э, запасы питательных веществ для своих детей. Вот, потому что если сделать наоборот, ну, то чего вот сюда начинают налаживать земли, вот иногда просто налаживают пыльцу, вот, и потом личинка получается деформированная, кокон деформированный. Вот так. Для того, чтобы они тростинки были одинаковые, ну, приблизительно примеряем. Я меряю по цвет цветкам на столе. Приложил, отрезал. Вот бросаю сразу в заготовку в ведро. Вот. Лишний хвостик отрезаем. Раз. Вот. Приблизительно плюс-минус один сантиметр. Все были более-менее одинаковые. новые домики вместо тех, что мы снимали. Вот это обрезок консервную банку, там мы с ним что-нибудь тут Я уже сделал два дома. Это у нас будет третий. разборные деревянные. Но я думаю, что мало. Надо, чтобы были и тростниковые. Надо, чтобы были и тростниковые. Опа. вечером сидим смотрим кино и делаем домики. Кино не включают, а то сейчас лишние звуки. Так, раз.